заповедь: не навреди. Успокойся и не суетись. Думаю, так тебе будет лучше. А ну-ка, наколдуй мне. И никакого вреда. Ты зря прожигаешь жизнь. Я заберу твою жизнь, раз ты уж ей не пользуешься. И вот вы слились. Неужели это я сделал? Крепость вашей крепости под вопросом. Гори все ярким пламенем. Коварный замысел. На кусочки! Ха-ха-ха! Это я сделал? Да неужели? Мои зловещие тотемы! Доколдовался? Ха-ха-ха! А все могло быть иначе. Раньше надо было думать. Тебе явно не хватило мозгов. Готов поспорить, ты чувствуешь себя тупицей. Нужно нести ответственность за свои поступки. Познайте мой предел! Познайте мою непостижимость! Насилие! Как это мерзко! Я на пределе. Нижние пределы зовут меня к себе! Дитя забвения! Не могу сказать, что буду по вам тосковать. Давай скажем, что это твоя работа. Сделаем вид, что это твое. Давай по новой. Пускай все думают, что у тебя получилось. Я все забираю и забираю. Теперь позвольте вернуть. Нет, этого не будет. Я брал, беру и буду брать. Было ваше, станет наше. Моральный поступок. Налог на подлость. Я тебя не обделил? Всегда пожалуйста. Ни одно доброе дело не останется безнаказанным. Готовьтесь, я иду.